Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані впіві дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Опаньки, Здравствуйте. Доброго вечера. <гум> откуда? Я из Украины, а вы из Вильки? Молодой, красивый. Ну, как вам сказать, родом я из города Горького. Ага. Сейчас Нижний Так, а зараз где находитесь? Знаете, такой. Да Та что ж не знать, ты Вот. Ну, уже 30 год живу, как в городе Иохансбурге, Южный Африка. Я знаю, где знаходиться місто Йоханнесбург. Да, да. А чего ж поехали з такого мальовничого места Горький? Да ладно. Да я не с такого мальовничого места уехал. Я вообще уїхала из города Сочи. А вы з Сочи поехали? Ну правильно, что там по Сочи работали. Знаете, еще, еще в то время была, была такая присказка, знал бы прикуп, был бы жопу бы Сочи. Да, было такое, да. Ну, это, да, ну, это Союза, да, это показывало, скажем, статус человека, заможность, так. Да, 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 совершенно верно. Да. Как вы не представляете, вот именно из этого статусного города Сочи мы свалили в 90-м году. Как мудро вы вчинили. Да не то слово, да не то слово. Кто бы сомневался. Слухайте, а как вам в 90-м году, чтобы еще был Радянский Союз, дали возможность выехать? О, ну как он сказал, Это было что-то. Это было что-то. В то время у нас был друг, еврей, по имени евреям. К тому времени он уже приехал в Израиль, и он нам там как-то там <кхех>, сделал так называемый вызов. Uh -huh. Вызов из Израиля. Якобы мы евреи. Блин, но мы притворились евреями. <кхех> и выехали. В то время тогда еще они жутко разбирались вот в этих приглашениях. И они ни хера не поняли, что приглашения, в принципе, фальшивые. И дали нам возможность выехать. А почему самый Ханнесбург? Это ж Бог знает Это же на иншем боте света, слушайте. Ага, ага. А тут я тебе могу рассказать такую историю. Да, короче, короче, мы приехали в Израиль буквально за два с половиной месяца до войны в заливе. Ты не представляешь. Мы пережили войну в Заливе, когда российские скады били по нашим, ну я имею в виду нашим израильским городам. Ты не представляешь, я это лично пережил. Ну что ж мы уявляем, Россия... у нас с Украиной война идет, ну, да, та ну, самая я, Россия а, же обстреливает. У, у вас там каждый день сейчас они там лупят, это я все понимаю. Ну короче, ты меня можешь понять, да? Так. Ну вот, ну вот. И, значит, и потом так я пыталась, вот в не буду, я пыталась любое англоговорить, англоговорящие эту страну посольство попыталась. Я прихожу в американский посольство, они мне говорят, я им говорю, ну вроде того, что дайте нам визу, мы, мы хотим уехать. Нет, вы евреи, вы оставайтесь в этой. Я им прямо в лицо говорю, да не евреи мы, не евреи. Нет, вы евреи, вы никуда не уедете. все. Короче, визу нам не дали. Я, извиняюсь, перебью, а вы не боялись, когда ехали в ЮАР, в Апартеид? Что там, что там было, такие страшные слова? Ха! Ха! том-то и дело, пока был Паркии, там это же было, это же было как раз время для того, когда белым было хорошо. Пока апартеид там было белым хорошо, вот после того, как он закончился, вот тогда для белых стало... Ну, я Нам... зрозумею. Скажите, пожалуйста, а вот зараз, вот, типа, в Сирии, вы же, певно, слідкуєте, бачите по телевизору, что там делается в новинах, ну, Поддерживаете ж, да, все да, да, оппозиционные силы, чтобы уже скинули этого диктатора Асада? Конечно, конечно. Ой, ой. Есть, если, если я не ошибаюсь, этот э, гребаный, э, как его зовут-то, господи. Башар Асад, Асад. А, а, Асад. Да, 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 да. Асад, да. Ок, я знаю, он приехал в Россию просить помощи у Вовочки Путина, если я не ошибаюсь. Ну да, то ему показал велику дулю, сказал ну, самому, нема могу ну. кому ты, кто помог бы, да. И просил даже допомогу ну, уже в Дональда ну. Трампа, да. И то ему сказал, пшел вон, иди до Путина, да. Вот именно, вот именно. Нет, тут, конечно, вообще это... Нет, это... Это, конечно, ситуация еще та, не я, я вообще... Ну, честно говоря, это, насколько я понимаю, это ситуация для всех стран, где вот эти гребаные, эти такие, как Вовочка, который уже сидит на троне больше 20 лет, Короче, с ними пора заканчивать. Да, случайно, ну слушай. Если, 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 и, если, они не хотят уходить сами по себе, то их надо свергать. Там родина Асадив, там, по-моему, не помиляюсь, до 70-х років уже сидит там в Сирии. Вот сначала батько, теперь во, сын пишет, да. Ну да, ну да, ну да. Ты представляешь, сколько лет Это они да. там правят э, страны? Это же охренеть не встать. Охренеть не встать. Даже да, Ай, ну ладно, ладно. Очень было хорошо с вами. Дякую вам за разговор. Ну да, ну да. Вам всего самого хорошего в этой жизни. А И можно, знаете... да, дякую. а можно... Да, спасибо. А еще вопрос. А вы в ЮАР какую мову спілкуетесь? Какая там мова спілкування? Английская в основном? А... не ну как вам сказать одно естественно моя много конечно английская смысле вот где там а сайт дома все все только с детьми только с детьми я разговариваю на рус и все такие вот пытанияшка аватники в багато в юар ногики приехал на приклад с россии и вот там ходят там деды воевали там кры нас Хочешь, я тебе что-нибудь сказать? Слышь, да. хочешь, я тебе хочу сказать, но ну, только ты не смейся. Хорошо. Один. А, И ну... это мой сын. Вот так вот. А я И так получилось? Это мой сын. А вот так получилось. Ты не представляешь, с какого-то перепуга. Вот знаешь, он, с какого-то перепуга, он там наслушался. Симоньян, он слушает это Russia Today. И он там, ну, настолько для него там Вовочка, это наш президент. У нас уже даже было, у нас дошло до, до такой степени, когда, значит, когда, ну, один раз мы с ним жутко поругались, и он сказал, мам, если ты еще так будешь говорить против там Вовочки Путина, я вроде тебе даже э, стакан воды э, не подам. Когда ты жах, какие жах. А, подожди, это да ладно-ка. Значим сказала, значит им сказала. Я говорю, да ладно-ка, да ради бога, Сереженька, а я лишу тебя наследства. А, а, а пить-то и не хочется, да? Вот именно! Вот именно! Вот именно! Я сказала, а я лишу тебя наследства! Ты бы слышал, как он быстро свое щелкни, и закончил! не в сказке сказать, не первым писать. Не, ну, ну, как тебе сказать? Мы еще мы мы каждый каждый раз вот когда, допустим, приходит он, он приходит в мой дом, а я смотрю своих блогеров, которые, естественно, mm -hmm. говорят все, ну то, что происходит э, в Украине. Но у меня есть любимые блогеры, которые все рассказывают правду. ну я считаю, что рассказывают правду. Антон Хардин, новости из твердой державы» там, ну еще там, несколько там блогеров, которым я, ну как бы доверяю, да. Он приходит, начинает вонять. Я ему сразу, я ему пинка под жопу, я говорю, сказала, так пошел вон, пошел Так может его сразу на Россию отправить, хай бы туда ехал бы. Во, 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 во. Совершенно верно. Я ему говорю, Сережка, а ты не хочешь поехать? Простите? Ты давай поезжай, а тебя так быстренько, так хотя, значит, так быстренько, так закуют и отправят в этот самый, этот э, на фронт. Да, на фронт. Не, мам... Не, Они, не, не. не, не ты, и, и ты знаешь, он такой сразу становится, как то такой шипишь. Такой, не, мам, ну я вроде того, что я стрелять умею. Я говорю, ничего, ничего тебя там научат. Ăn, чай, да. тебя там научат. Не, не, нет, ты знаешь, в этом плане, в этом плане я его только так я говорю. Давай, Сережа, Сережа, давай, давай, давай. Не хочет. Не хочет. Вот даже. Ну то есть, ну не дурак. Я не, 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 в смысле, не, не, не. Он дурак, но не сроду так. Я разумею. Он дурак, но не сроду так. Он не хочет идти и, и, и умереть за жопу Путина. Он не хочет. Он якобы поддерживает, но идти умирать он не хочет. Насил. Ну, ну, вот да. yes, ну, так. вот, Не, плане это. это не, разумеется, ты это... его пожертвовал. Да. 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 <laughs> э, Дорогой, знаете, Ой, я не вам не сказал, но вы у меня тоже зараз на стриме. О, oh, да. да ладно. -ка. Правда. Нічого. Та нічого, всі кажуть, що ви дуже хороша, весела людина. <ріх> ну, ладно, да. ну і давайте. Я вам всего самого лучшего, я вам всего всего, всего самого лучшего желаю і дай вам бог всего самого хорошего. Да Головне перемоги. И, ну да, ага, а, слава Україні. Героям слава! Да це все. Що я хотів сказати. Давайте, мій хороші. Добренько, дякую за підтримку. Ну, може, і сина ще перевиховуєте, то ж так є. Може ще подивитися на то все, та й щось трошки переосмислить в своєму житті. Хотела бы я верить, солнышко мое, Хотела бы я верить. Хотела бы я верить. Давай, Ты знаешь, честно говоря, с удовольствием бы еще раз с тобой пересеклась. А вы подписывайтесь на мой канал. Может, где-то так застрянемся, скажем. Так я тебе про что и говорю. Зараз я вам напишу назву канала, YouTube. Так. Ну вот. Подожди. Подожди. Шит. Нет, вот это самое Дмитро, Дмитро, это что, Дмитро Дмитро, это имя, и украинцы, скажем так, да Дмитро э, точка Украина. Не, никаких да? не ни точек, ничего, просто Дмитро и Украина так вот набирает и все. В Ютубе. Ой, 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 подожди, блин, ток, ток не убей, ток не убей. А не блин, ну куда блин, же? <свят> не, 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 серьезно, да, да где же у меня в сети ну наконец-то. Наконец-то наш лошад. Добрый, сейчас, добрый. Сейчас, А пока сейчас. вы записываете, зараз я подивлюсь. Там мы просто сбираем ну, да, параллельно да, да, на да, да. FPV дроны для наших захисників. И вот зараз. Валяй. Да. пришел донат. сейчас від... я подивлюсь от кого. Угу. Так, смотри. А, а имеет разница, если это Capital letters или Small letters. Дмитро. ні, я думаю, що там зразу знайдеться, ви мене впізнаєте, я в такій синій кепці з да, сині, тризубом. Да? Так, Дмитро Україн, да? Прям україн, так. От від пані у... Олени Апанович 100 гривень на пташечку, дуже дякую. І від пана Віталія а... Трушина 50 гривень теж на 55-ту fpv так, пташечку. І... Дуже дякую вам, друзі, за підтримку і допомогу. Ага, ага. А кстати, это me через Y. y. D -Y -T -R -O ага, ага, ага. Окей, грейд. Все, нормально, все, апгут. Получилось. Нормально. Ну, все, можно зараз зайти и подивитися стрим. Поставить вподобайку. By all means. Все. Я к моему люблю целую. Всего доброго, да. Давай, да. солнышко мое, господи, как я вас люблю. <реш> Ай, только... дякую. Кто бы только знал, но честное слово, кто бы только знал. Дам вот такая вот, бачите, скажем, ирония доли втекли из Ядродянского Союза, а сын ватник. Ну, что ж, и таке бывает, ну, что сделаешь. Шановные панства, сколько часу происходит э, данный YouTube канал я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!